Всем привет! Хочу показать, как я сделал с двигателя стиральной машинки наждак. Сам двигатель обмотан лентой, чтобы не попадало искры на обмотку. Вот этот механизм зажатия диска взятый с турбинки, с болгарки, просто приварен в шкиву. Вот. Примерно отцентрованно заварен. Вот. И так как у него изначально обороты большие, установлен регулятор света. На рынке от 100 до 200 рублей стоит. Я взял за 160, по-моему. Вот. Чуть добавляю. Вот. Вот я точил недавно топор. Довольно-таки удобно. Единственное, что вот под нагрузку ты должен регулировать регулятором оборотов. То есть момент нагрузки. Вот это как бы неудобно. То есть вот мы добавляем. Выключаем. Вот, в общем, так вот.